вчера маленькая девчонка влюбилась в меня. Была то девчонка всего лишь 15 лет, и я ей тогда сказал тихонько ранее: девочка, не надо слезы лить, опасно, может быть, потом тебя я полюблю. Просто ты немного подожди, немного подожди ухода к сердцу моему. Как только утро остыкнет ее окно, рано просыпалась и в мыслях я был ее. Каждый день твердила, что любит меня и что выросла уже, я ничего не знал. Год прошло, погода выросла девчонка в мире.